камень в глубине колодца. Лежит во мне одно воспоминание. Я не могу и не хочу бороться. Оно веселье и оно страдание. Мне кажется, что тот, кто близко взглянет в мои глаза, его увидит сразу. Печальнее и задумчивее станет внимающего скорбному рассказу. Я ведаю, что боги превращали людей в предметы, не убив сознания, чтоб вечно жили дивные печали, ты превращен в мое воспоминание.